Во второй соревновательный день чемпионата погода в горах все так же благоволит спортсменам. Альпинисты за это время успели привыкнуть к местности и чувствуют себя отлично. Некоторые группы уже совершили восхождение и благополучно вернулись в лагерь. Мы выбрали нетрудный маршрут, один из предложенных вариантов первопрохода. Нашей команде он был под силам и сразу решили, что полезем за один день. Сходили его, прошли, и вот теперь у нас свой маршрут есть на Кавказе здесь. Евгений Глазунов, представляющий команду Санкт-Петербург-1, впервые приехал в наш регион в рамках чемпионата. Желанием покорять горные вершины он загорелся еще в детстве. Для меня я просто почувствовал в какой-то определенный момент, что это мое. То есть мне нравилась некая степень свободы в этом во всем, нравилась возможность проложить свой маршрут. И самое главное, здесь очень много хороших, разносторонних, общительных, открытых людей, с которыми ты можешь поделиться, и они с тобой поделятся опытом, знаниями. Большинство палаток в альплагере пустует. Практически все команды сейчас на восхождении. Наставники участников постоянно находятся с ними на связи и координируют их дальнейший маршрут. Тут важно, команды, которые заявили определенные маршруты, они должны идти по этой линии точно, потому что любой уход в сторону может быть опасен для тех, кто находится ниже. Если команда оказывается над другой командой, она может уронить камни, могут быть травмы. Поэтому судьи сейчас наблюдают внимательно. И в случае таких вот сейчас как раз команда ушла влево, мы их направляем на их маршрут, который они заявили. Подсказывайте, да, постоянно? Подсказываем, но это важно для безопасности как раз. Необходимо отметить, как и в прошлые годы, в лагере для спортсменов созданы все необходимые условия. Можно полностью сосредоточиться на чемпионате. Особенностью альплагеря Кязю, в отличие от многих других, является то, что он расположен в 5 минутах ходьбы до ближайшего маршрута восхождения на гору. Лагерь полностью оборудован всем необходимым для проживания спортсменов, тренеров и судей. В зоне отдыха предусмотрели душевые кабинки, медицинский пункт и пищеблок. Но как бы уютно здесь не было, в этом опросе решено двигаться дальше. Первый круглогодичный альплагерь в горах Ингушетии намерены открыть в 2021 году. Он будет представлять собой гостиничный комплекс, в котором спортсмены смогут проводить сборы по любым видам спорта. В лагере для этого будет установлено необходимое оборудование, спортинвентарь и снаряжение. Специфика альпинистского лагеря очень интересная. Дело в том, что там не просто люди должны отдыхать, они должны сушить свои вещи, стирать их вовремя. И снаряжения очень много. То есть должно место быть для сушки, для хранения, для подготовки к восхождениям. И самое главное, в этом лагере будет высокогорный скалоледодром. Планируется. Причем он планируется именно в проекте, заложено именно международного уровня. Поэтому это будет первый, наверное, в мире скалодром, находящийся на высоте 2000 метров. Благодаря строительству нового альпинистского лагеря удастся не только привлечь большое количество спортсменов к участию в различных соревнованиях, но и значительно увеличить туристический поток в регион. Михаил Тангиев, Магомед Белакиев, Новости 24.